Ободрялась душа, вместе с нею и плоть. Тут и с волей пришли вести. Письмо матери содержало искреннюю радость по поводу благополучного прибытия к месту. Полнилось словами утешения. Она напомнила ему о верности Данила и 3 отроков, о богобоязненности Иосифа, о мужестве Давида, и, как всякая мать, извещала, что ему выслана посылка с вещами и продуктами. «Мы постоянно молимся за тебя, Павел». Этой ободряющей строкой завершалось материнское письмо. С трепетом Павел вскрыл следующее. Скорбь о разлуке, главная мысль прослеживалась в письме от Кати. Спрашивалась, сколько же ей ждать, заканчивалась заверениями в прежней верности и любви. Втайне Павел любопытствовал, ответит ли Катя. Тем более удивился, ощутив после прочтения письма внутреннюю рассудительность и христианское терпение. Теперь он мог сказать совершенно определенно, что ответ этот результат его молитвенного усилия, на какое побудил его Дух Святой. Помолившись, написал так: «Катя, очень рад твоей весточке, в которой ты приглашаешь меня разделить твою верность и любовь. Мне стало так тепло от твоих слов в моем одиночестве. Но я, искренне любя тебя, все же посмею обратиться к твоему благоразумию и рассудительности. Ориентировочный срок моей неволи определен в 5 лет. Сейчас ты молода, пригожа, богата здоровьем, а через 5 лет ты уже будешь в разряде засиделых дев, что так страшит матерей, да и самих невест. Хорошо, если я через 5 лет возвращусь, а то возвращусь ли? А если нет, а если калекой? Тогда я буду нужен в лучшем случае одной матери, и связывать свою судьбу с твоей не решусь, если ты даже и согласишься. Расставаясь, мы сохранили наши взаимоотношения совершенно чистыми пред Богом и людьми. Поэтому я решаюсь великодушно освободить тебя от обещания и оставить между нами чистую, добрую память друг о друге. Кроме того, я теперь христианин, и возвратиться на волю желаю только преданным Богу. А если это так, наша духовная разнородность все равно не даст нам права на союз. Бога же я люблю, несомненно, больше тебя и больше матери, и больше отца, и изменить ему не смогу. Павел». Он еще раз перечитал Катино письмо. «Пойми мое состояние и помоги мне быть верной тебе и твоему Богу до конца. Я решаюсь ждать. Твоя Катя». Вместе с письмом она прислала карточку, самую любимую, как она подчеркнула. Посмотрел на милое лицо и сразу понял, что если ему не поможет Бог, то любовь к девушке станет непосильным грузом. Надо было порвать сразу после покаяния, когда любовь к Господу вспыхнула в нем неделимым святым чувством. Но тогда он смолодушествовал и, колеблемый нерешительностью, оставил и для плотской любви крохотный уголок в своем сердце. С этим грузом он пошел на страдания, совершенно не предполагая, что чувство превратится в камень, который человек бесконечно закатывает на гору. Но и сейчас он не смог разрубить узел, понял, что любит ее. В одно из воскресений, которое Павел по привычке проводил на природе, он решил взобраться на крутую сопку, высевшуюся за поселком. Для ослабленного организма подъем превратился в сложную задачу, но, собравшись с духом, Павел разрешил ее. Стоя на коленях, Павел прислушался к тишине. Вдруг над головой раздалось резкое ку-ку. Он вздрогнул, прижался к стволу дерева. Птица поднялась с места, перелетела дальше. Ку-ку. «Великий Бог, когда на мир смотрю я, на все, что ты создал рукой Творца, на всех существ, кого свой свет даруя, питаешь ты любовью Отца. Тогда поет мой дух, Господь, тебе, как ты велик, как ты велик». Павел мысленно вообразил себя в собрании христиан в том составе, что видел он в последний раз. Пожалуй, окажись он там сейчас, спел бы гимны. И сразу же, рассуждая о Слове Божьем, так как будто перед ним сидели верующие, стал петь один гимн за другим. В заключительной молитве попросил у Господа, чтобы он послал ему сюда хотя бы одного верующего, хоть православного, хоть самого маленького, тем самым смягчились бы его страдания. Спускался с горы, как на крыльях. Всякий раз, возвращаясь после единения с природой в поселок, Павел чувствовал, как сжималось у него сердце при виде падшего человека. Вот женщины. Они жили в соседнем бараке. Некоторые вступали в фиктивные браки, и тогда уже открыто при всех располагались с семьёю, в лучшем случае отгородив свой угол простынёю. Неожиданные этапы, переводы в другие лагеря разрушали такие семьи, и никто не считался с чувствами и условиями языков. Протестуя, женщины резали себе вены, устраивали скандалы, били стекла, нападали на администрацию.
Не лучше вели себя и мужчины, потерявшие любимую. Все это удручающе действовало на Павла, и всякий раз он молил Господа, чтобы сохранил душу его среди этого Содома. Однажды он возвращался с работы, шел насыпью. Внизу расположилась группа только что прибывших по этапу. Снизу закричали: "Магда, Магда, вон твой братец идет!" Из толпы заключенных поднялся высокий, красивый мужчина, молодой на вид, в монашеском одеянии, и стал торопливо карабкаться по откосу. Павел замедлил шаги. "Вы верующий? Простите, дайте отдышаться". Павел протянул ему руку, за которую живо ухватился монах. "Да, я христианин", ответил Павел. "Нахожусь здесь за имя моего Господа". "Как я счастлив, братец". Монах в порыве чувств обнял Павла, тот ответил взаимностью. Сели. "Я служитель православной церкви. Мое духовное имя Касьян. С 14 лет я жил в монастыре. В свое время закончил семинарию, служил, имел монашеское послушание, и меня посвятили в сан епископа. Последнее мое подвязание состоялось в Московской области, за что я осужден на 3 года. В миру мое имя Павел Магда". Жадностью они смотрели друг на друга, обрадованные встречей. Павел скромно рассказал и о себе. Образования духовного не получил никакого. Через 2 недели после покаяния потребовали принародного объяснения. Я свидетельствовал о Христе, как я сам его принял. Судить не стали. Не набралось материала, но признали опасным для общества и дали 5 лет. Весьма желанной оказалась эта встреча, но на этот раз им не дали наговориться в волю. Магду окликнули, и он вернулся в колонну. Прошло какое-то время, и вот Павел увидел Магду в поселке. Тот старался держаться уверенно, часто шутил. С лица не сходила улыбка, но ведь видно же было, как глубоко страдает его обесчещенное достоинство. Обесчещен же был прежде всего тем, что остригли его подчистую, как и всех зэков, лишили влас, бороды и усов, то есть известных примет, удостоверяющих его священство. Единственное, что удалось сохранить ему для доказательства своего духовного сана, так это облачение и мягкую скуфью, с которой он не расставался нигде, даже на работе. На этот раз они располагали временем, уединились и приступили к более подробному знакомству друг с другом. "А, собственно, братец, к какому же ты вероисповеданию себя относишь?" спросил Магда. Павел пожал плечами, хотел ответить сходу, но задумался, и лишь после паузы неторопливо стал рассуждать. "Просто я христианин, имею в душе радость спасения и свидетельство Духа Святого, что грехи мне Христос простил, что я рожден свыше от воды и духа, являюсь детем Божьим, и хоть еще не крещен по вере в воде, но уверен, что имею жизнь вечную". "Как?" удивился Магда. "Ты разве не крещен в младенчестве?" "Крестить-то меня крестили, так как родился в православии, но ведь я этого не знаю, поэтому оно меня и не касается". "Да как же так не касается-то?" продолжал удивляться Магда, но уже с легкой досадою. "Ведь окрестили-то тебя лично, да и в церковной книге ты записан". Павел странно посмотрел на него, точно задавал безмолвный вопрос, насколько все это серьезно. Убедившись, что собеседник его не скрывает досады и желает получить убедительный ответ, спросил и сам: "А кому нужно было такое крещение? Если мне, то в то время я ничего, кроме материнской груди, не знал и ни в чем не нуждался более. Если для Бога, то и сам он крестился в 30 лет от роду, да и других крестил только взрослым. Воля Божья ясна, ведь он прямо сказал, что вначале идите научите, и кто только веровать будет, потом крестится и спасен будет. Теперь посмотри, брат, на поселок. Тут все крещены по вашему обряду. И Зинаида тоже крещена. А спроси их, спасены ли они? Конечно, нет. Так значит, и крещение для них бесполезно. Почему? Потому что эти люди не верят живою спасительною верою в Бога. Вот ты говорил насчет церковной записи. Скажи мне, эта книга попадет на небо или нет? Книга, в которой записано мое имя. Братец мой, коль тебя церковь крестила, ты уже христианин, и имя твое должно быть записано именно в церковной книге. А уж попадет она на небо или нет, зависит от твоего поведения и от того, кто удостоится туда войти. Эта книга церковная, она нужна и для земных справок, и перед святыми угодниками, перед Божьей Матерью и самим Спасителем ты уже считаешься христианином, потому что крещен и в книге записан. Владыкин с великим сомнением теперь разглядывал Магду. Приведенные аргументы никак не показались ему убедительными. «Вот, брат мой, — сказал он, — смотри, как у тебя все запутано. Ваша церковная книга Богу совсем не нужна.
Да и у вас ее отняли и сдали в милицию. Христос сказал ученикам: радуйтесь, что ваши имена записаны на небесах. И еще написано: кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро гиенное. Важно, в какой книге быть записанным. Ваша книга пустой, никому не нужный обряд, а крещение дитяти заблуждение. Как так? Чуть не взвился Магда. Может, и 7 таинств церковных не признаешь? Я согласен поговорить и о них. Перечислим их и попробуем разобраться в какой-нибудь отдельно. Итак, я слушаю. У Магды появился вдохновенный блеск в глазах. Первое таинство — святое водное крещение, которое совершается над человеком тут же по его рождении. Второе таинство — это миропомазание. Она осуществляется над крещенным путем помазания его освященным елеем и служит символом изливаемой на него благодати Святого Духа. Третье таинство — это Евхаристия, то есть таинство тела и крови Господа нашего Иисуса Христа, которое мы причащаемся через святую просфиру и вино. Хлеб и вино преосуществляются в истинное тело и истинную кровь Христову действием Святого Духа и молитвой священника, так что оно приносит пользу и живому человеку, и умирающему. Четвертое таинство — священство, когда православный христианин, будучи соответственно научен, рукополагается на сие служение. В православной церкви 7 ступеней священства: вратарь, чтец, певец, заклинатель, диакон, священник, епископ. Пятое таинство — святое покаяние, в котором через разрешение от архиерея или иерея подается отпущение грехов, совершенных человеком после святого крещения, то есть при исповеди. Шестое таинство — бракосочетание, которое совершается только над крещенными в православной церкви. Седьмое таинство — елеосвящение или соборование. Это когда над немощными и недужными христианами совершается помазание их святым елеем во оставление грехов и исцеление от всяких болезней. Некоторое время Павел с улыбкой слушал священника, потом его лицо приняло озабоченное выражение, как если бы он силился разгадать неразрешимую загадку. «Скажи мне, — сказал он, — а на каком основании установлены эти таинства? На заповедях ли Божьих или есть к этому иные приложения?» «Конечно, на Слове Божьем!» — живо откликнулся Магда. «На Божественном Слове, которое он открывает в православной церкви через святых отцов. Вот, например, о 7 таинствах я рассказал тебе на основании творения, и же во святых отца нашего святого Дмитрия Ростовского». Что же приносит крещение по вероучению Ростовского? При крещении человек получает великую благодать. Им он очищается от прародительского греха, и оно дает прощение остальных грехов, совершенных до крещения. По крещении же человек становится сыном Божьим и наследником благодати. Не будет обиды, если я скажу кое-что прямо. Да нет. Так вот, дорогой братец, Евангелие говорит совершенно ясно, что от греха очищает нас только кровь Иисуса Христа, а вы со своим Дмитрием Ростовским нашли множество иных путей к отпущению грехов, кроме истинного покаяния и омытия кровью Христовой. Будто бы подогретая душистая водичка в купели очищает, просверка и глоток вина при Евхаристии очищает, и живых и недужных, находящихся при смерти, архиерея отпускает грехи. Да что там, масло из растения и то будто бы в силе очистить от греха. Какое страшное заблуждение, пренебрежение живою верою в кровь Иисуса Христа, пролитую на Голгофском кресте. Теперь скажи мне, откуда вы установили свое третье священство? Не по чину Аарона, оно упразднено Христом, и не по чину Мелхиседека, оно принадлежит только Христу, и веряете его людям грешным, не имеющим жизни вечной, спасения во Христе, давая им право отпускать грехи других людей. В какое страшное заблуждение ввели вы людей, вы, заблуждающиеся сами. А что вы сделали с иконопоклонением? Вместо того, чтобы научить людей истинному богопочитанию в духе поклонения всему живому, вы научили их поклоняться мертвому дереву и мертвому кресту. Разве таких поклонников ищет Господь себе? Таковых и искать не надо, вон их сколько пьяными валяется у пивнушек, а ведь у каждого крест на шее. Кому такие поклонники нужны? А ведь это вы сделали их такими. По мере того, как Павел доказывал Магде несостоятельность православного вероучения, изумление на лице у последнего росло все больше и больше, и вскоре переросло в возмущение. Как дереву? Сам Спаситель оставил на плащанице свой образ и послал царю Авгарию. А медному змею разве не поклонялись израильтяне при укусе змеи?
Ведь он же был прообраз самого Христа, распятого на древе. А херувимам разве не поклонялись евреи, когда поставил их Моисей над ковчегом? Брат мой, прервал его Павел. Тебе ли говорить такое? Человеку, промолившемуся в монастыре более 10 лет, окончившему высшее учебное духовное заведение, и ты мне почти полуграмотному говоришь эту ложь? Разве ты забыл, что царь Езекия истребил медного змея из-за того, что евреи начали поклоняться ему, сделав из него бога Нехуштан? Разве ты забыл, что действительный святой ангел Господень запретил апостолу поклоняться ему? А ты говоришь, что Моисей велел евреям кланяться на золотых херувимов. Это неправда, в Библии нет этого. Ты тоже говоришь мне неправду, раздраженно перебил его Магда. Ты говоришь, что нигде не учился религии, а сам лучше меня знаешь все. Не лги. Где ты учился? Нигде, брат мой. Только теперь я поступил на первый курс Академии Христа, здесь, в неволе. Библию я читал отцу с детства, саму же истину мне открыл Господь через Духа Святого, после моего покаяния с первых же дней, как и было сказано им в Евангелии. Несмотря на такое несходство взглядов по основным вопросам религии, Магда и Владыкин сильно подружились друг с другом. Однако с той же поры Магда опасался вступать в спор с Павлом, чувствуя, что в Павле присутствует мудрость Божья. Действительно, Павел во всех разговорах о религии ощущал в себе силу Божью, особенно после усердной молитвы. С тех пор он стремился к ней со всем своим постоянством накануне всякой беседы о Господних заповедях. Однажды утром он спустился к речке, умылся, покрыл голову полотенцем и погрузился в молитву. В конце молитвы Павел почувствовал, что он не один. Сбросив с головы полотенце, он оборотился и увидел рядом с собой совершенно незнакомого человека, с лицом темным, точно земля, худым, изможденным и с выражением дикой злобы в глазах. Наклонившись близко к Павлу, ему пришлось отшатнуться. Со страшным скрежетом зубов, сжав кулаки, он прошипел: "Молишься?" Павел содрогнулся от ощущения дикой силы зла, источавшейся от незнакомца, и скорее выдохнул, нежели ответил: "Молюсь". "Ух ты!" неистово проскрежетал незнакомец, и ничего не объясняя, вдруг резко повернулся и будто растворился за постройками. Как ни напрягал свою память Павел, он не мог припомнить, где он видел это лицо, и отнес его появление к козням и уловкам дьявола. Еще раз помолился он с благодарением за то, что Господь защитил его. Между тем скудное питание усиливало страдания Павла, силы истощались. Не один раз он ловил себя на мысли о том, чтобы пробраться за кухню, в то место, куда повара выбрасывали рыбные головки и остатки пищи, и только осознание того, что это крайняя степень унижения, удерживало его от этого шага. С тачки его перевели на работу с ломом. Руки огрубели до неузнаваемости. Частенько из-под ногтей сочилась кровь. Стоило огромных усилий разжать кулаки после работы. Мучительные боли сводили ноги в коленях. Но Павел при всех физических страданиях не забывал посещать свой хорав, и там изливал свою душу перед Господом. Ему пришла посылка, но по ошибке ее забросили на соседнюю фалангу. Добираться туда было свыше сил, и Павел уже вздумал обратиться с просьбой к начальству, как вдруг прямо перед своим бараком он увидел Каплину. Посчитав это случай явлением от Господа, он подошел к ней и вежливо попросил о содействии в доставке посылки. Вид у него был, конечно же, неприглядный. Может, ее неприятно поразила просьба. Никто с подобными прошениями к ней не обращался. Она только злобно сверкнула глазами и, пыхнув из ноздрей синеватым дымком от папироски, обрушила на Павла весь свой запас мерзкого тюремного жаргона. Павел кротко ответствовал: "Простите, если я своей просьбой огорчил вас". Неизвестно, подействовал ли на нее такой ответ, либо на то была другая причина. Только через несколько дней кладовщик подозвал Павла и, советуя не есть слишком помногу, выдал ему огромную посылку. Жадностью Павел вскрыл ее. Полным-полно продуктов: четверть топленого масла, куски ветчины, сахар, сушки, носки, рубаха и многое другое. На внутренней крышке фанерного ящика виднелась надпись: "Архангельск, Саламбала, Кузнечиха, Владыкину Петру Никитовичу". Павел догадался, что в свое время ящик этот послужил своего рода предметом спасения от голодной смерти для его отца. Теперь же мудрой милостью Божьей стал спасением и для сына. Кратко отблагодарив Господа за ниспосланную ему милость, Павел разыскал Магду и пригласил ее отведать гостиниц с воли.
Утоляя голод, они радовались тому, что хоть и существовали между ними некоторые противоречия в религиозных вопросах, все же у них было и много общего в духовном смысле. Томило отсутствие писем от Кати. Уже и мысли закрались в голову. Выходит, разлука оказалась столь сильным испытанием, что она уже и забыла его. Собравшись с духом, Павел написал ей письмо. Катя, прошло почти 2 месяца, никакой весточки я от тебя не получил, и пришел к выводу, что ты меня позабыла. Если бы эта измена постигла меня в самом начале нашей переписки, мне было бы больно, но я сумел бы сдержать себя, и мы смогли бы расстаться друзьями при самых добрых мнениях друг о друге. Теперь я должен сказать тебе по всей справедливости: оставляешь ты меня в тяжелую минуту, оставляешь бесчестно. И хочу напомнить тебе, что в тяжелое время жизни ты и сама испытаешь это оставление. Возвращаю твои письма и фото, и со всей решимостью заявляю, что на этот раз между нами покончено раз и навсегда. Павел. В молитве он излил свои переживания Господу, и Бог утешил его. В конце лета, изнуренный непосильной работой, Павел решился самостоятельно переменить тачку на более подходящую работу. Один из вольнонаемных прорабов давно обратил внимание на Павла. Как только мог, облегчал норму, старался поставить на такой участок, где и грунт вынимался легче, и расстояние перевозки не длинное и не крутой подъем. Бог один знает, чем Павел вызвал такую симпатию. Но он решился воспользоваться этим благорасположением и изложил ему свою просьбу. Прораб недолго беседовал с Павлом, убедился в его способностях к более квалифицированному труду и перевел на монтаж железобетонного моста. Не успел Павел как следует порадоваться такой перемене судьбы, как выяснилось, что прораб этот оказался земляком и к тому же ярым атеистом. Он приглядывался к Павлу давно, узнав о причинах заключения молодого человека, но все искал случая самому схлестнуться с ним в вопросах веры. Надо сказать, что груб оказался он до чрезвычайности, хотя религиозные расхождения, если так можно назвать позицию верующего и атеиста, никак не отразились на работе, и Павел терпеливо опровергал доказательства прораба, и тот в свою очередь становился более терпимым к Павлу. Тут закончился монтаж моста. Павла вернули снова к тачке. Молитва снова возымела успех. На фалангу пришел запрос из управления на чертежника Парулева, известного любовника начальницы соседнего участка. Та быстренько взяла дело в свои руки и договорилась с Каплиной о замене. Начальница ткнула пальцем в Павла Владыкина. Он пойдет в контору. Для виду устроила экзамен. В чертежах понимаешь? Геодезию знаешь? Землю мерить можешь? Павел, как не хотелось оторваться от ненавистной тачки, не стал лгать. Астролябию видел только в детстве, в книжке, а чертежи знает только машиностроительные. Каплина с досадой прикусила губу. Да ты не будь простофилей-то, грубовато пожурила она Павла. Там выкрутишься. Вот твои документы, получай деньги и паёк на дорогу и шагай на станцию. Не вздумай покупать билет. Если подойдет кондуктор с опером проверять, скажи: "Бамовец, пакет мол везу". И в конторе не вздумай так отвечать, как мне. Теперь ты лагерник, должен смело говорить: "Знаю, сделаю, умею". Берись за все, инженером поставят. Павел и без того растерялся от неожиданного выбора Каплиной. Как ему было известно, тут горбатились настоящие чертежники. Но когда она, пыхнув папироской, вдруг подала ему руку и пожелала: "С Богом", он догадался, что начальница изучила его дело и прониклась сочувствием. И слава Богу. Сборы недолгие. Вот он уже топает по шпалам к мосту. Боязливо оглянулся пару раз. Не провокация ли? Не гаркнут ли вот сейчас назад? Не грохнет ли выстрел? Нет, все тихо. Ступил на мост, опустил чемодан. Свежий осенний ветер бодрил тело, обдал знакомым запахом болотной прели. Далеко виднелась вершина сопки, у ее подножия журчал Хараф. Побуревшая щетина лесов окружала поселок. Ба, знакомый голос Каплиной донесся до него, распекало кого-то. Слышались мерные бухания камня в вагоны, зэки катили тачки. Доносилась ругань прорабов. Вот опять матершина Зинаиды Каплиной. Каплина. Павел вернулся в своих размышлениях к этой женщине. Ему известно о ней то, что в Москве ее ждут муж и дети.
сидит за растрату, окончила курсы руководителей участка, как и тот рябой опер, с которым связалась в лагере, и в голове не укладывалось, как могла такая красивая женщина оказаться способной к диким поступкам: избивать заключенных, глумиться над больными, сквернословить неслыханной бранью. А ведь она только что пожелала ему идти с Богом. Выходит, не потерянная еще душа. Есть и у нее искорка доброты. Как бы ему хотелось разжечь эту искорку в пламя веры и добросердечного служения Господу. Павел содрогнулся от ужаса, представив, на что способен грех. Самое чистое, прекрасное, доброе, нежное он превращает в подобие дикого животного, а человек не замечает происшедшей с ним перемены, идет на поводу греха, склоняется перед ним. Павлу виделась кончина Каплиной. Он предполагал, что она будет ужасной. Еще недавно такая же участь могла настичь и его, Павла, но могущественная десница Спасителя остановила его в самую критическую минуту, вырвала из плена греха и страстей, когда ему оставался один шаг погибели. Несомненно, свою роль сыграли молитвы матери, отца, бабушки, любовь старичка Хоменко и всей церкви. А вот Каплину не охраняет ничья молитва. В сердце у Павла вспыхнула жалость и чувство спасающей любви, какую он видел у Христа к той поруганной женщине, которую фарисеи хотели побить камнями. Уста Павла дрогнули. Господи, милостью твоей я покидаю эти страшные места и верю, что в моих скитаниях ты пошлешь мне новый и живительный Харав, где я мог бы черпать духовные силы из реки живой. Но здесь остается эта женщина, остается в смердящем болоте ненависти и зла. За нее некому молиться, она погибает сама и губит других. Прости ее. Прошу тебя, окажи ей милость, чтобы она нашла силы вырваться из этой трясины и спасти свою душу. Мне искренне жаль ее, спаси ее. Аминь. Молитва облегчила душу. Приободренный Павел уверенно зашагал на станцию. Одет он был по-праздничному: косоворотка, темный костюм, еще тот самый, каким его премировали на факультете. Не беда, что коленки дранные. Павел наложил аккуратные латочки. На станцию пришел за несколько минут до появления поезда. Чувствовал на себе любопытные взгляды. Местные всех своих знали в лицо, а тут чужак. Кто такой? Павел впервые за долгие месяцы почувствовал себя не в своей тарелке. Среди людей без конвоя, обычный пассажир. Мыслимо ли это было еще вчера? В облучье прибыл к вечеру. Сразу отправился в штаб, доложился. Документы приняли. Павла отвели в барак. Место дали рядом с молодым человеком, сверстником, работавшим чертежником. Познакомились. Сережа обрадовался ему, так как давно ждал помощника. Не смущаясь, Сережа признался, что сидит за карманные кражи. Сам из Луганска, учился в техническом училище. Родители из интеллигентов. Сам он только что из штрафной зоны. Узнав, что Павел сидит за веру в Бога, поразился до чрезвычайности, расспрашивая с душевной заинтересованностью, и сразу понравился Павлу. Наутро знакомился с работой. Встретили приветливо. Отчасти эта любезность объяснялась тем, что во всем многочисленном штате числилось всего 3-4 человека вольнонаемных, остальные такие же, как и он, несчастные зэки. Здесь трудились инженерно-технические работники ИТР, старшие технические работники СТР и младшие технические работники МТР. Главный инженер планово-технического отдела, куда определили Павла, Туполев, сидел по знаменитой 58-й за контрреволюционную деятельность, как, впрочем, и большинство из работников управления. Первое время Павел, что называется, тыкался в своей новой специальности, но сотрудники прониклись к нему любовью и обязались подготовить из него надежного сотрудника. Павел и сам проявил недюжинное рвение и вскоре стал считаться лучшим специалистом в вычислительном деле. Оказавшись в хороших условиях, Павел искренне возблагодарил Бога за спасение от каторжной тачки. В одном лагере располагались мужские и женские бараки. Павел быстро заметил, как процветает здесь похоть и разврат. Сети самых разнообразных интриг, грязных и мерзопакостных, опутывали старых и молодых, талантливых и высокородных в равной степени с бездарностями и падшими. Тщетно Павел присматривался к женщинам в надежде встретить хотя бы одну сестру. Рабыни греха, страстей всем своим видом давали понять, что нравственной чистоты тут не встретишь. Но ведь подавали же пример высокой морали жены декабристов. Княгиня Волконская, оставив светскую жизнь,
полную неги и наслаждений помолившись и предав себя воле Господней, отправилась за супругом в далекий сибирский край, чтобы разделить с несчастным узником все тяготы царской каторги. Она воистину была для мужа ангелом-хранителем, ободряя своим присутствием тех, кто влачил существование в недрах подземелья. Как же далеки от нее современные жены и дочери, как низко пали они, не выдержав испытаний, как быстро растратили они благородство своей души, как быстро сменили одежды супружеской верности на эти обольстительные тряпки. Павел быстро раскусил их подноготную, и душа его содрогнулась от страдания. Однажды на работу не вышел Николай Васильевич Мацкин, пользовавшийся всеобщим уважением начальник одного из отделов. Тут же пронесся слух о том, что его жена бросилась под поезд. Конечно, все сотрудники кинулись к месту происшествия. На ходу обсуждали поразившую всех страшную весть, ведь она только недавно прибыла к мужу. В конце платформы лежало изуродованное тело женщины. Кто-то успел прикрыть разможженные части тела, но голова и грудь оказались неповрежденными, и хоть оказались перепачканными кровью и мазутом, все же поражали некоторыми особенностями: аккуратной прической, сережками в ушах. Да и оделась она так, что нельзя было и подумать, будто эта женщина отправится сводить концы с жизнью. Глубокая скорбь запечатлелась на красивом, строгом лице 40-летней женщины. В чем причина? Почему? Все в ней точно говорило окружающим: иначе поступить я не могла. В обстановке лагеря трудно что-либо удержать в секрете. Вскоре доподлинно стала известна и эта ужасная история. Вот она. Мацкин служил в царской армии и за это был приговорен к заключению, весь срок которого прошел на строительстве Беломоро-Балтийского канала. Сюда приехал по вербовке ради заработка. Там далеко на воле оставалась верная и преданная супруга, которая мужественно переносила все лишения, павшие на нее, как на члена семьи царского офицера. Освоившись на БАМе довольно скоро, Мацкин позабыл свои семейные обязанности, спутался с падшими женщинами. А успехом он пользовался, так как любил халить себя, прилизываться и прилично одеваться, и потерял лицо. Жена, рассчитывая спасти и вытащить мужа из омута, приехала к нему, но встретил ее уже не любящий супруг, а холодный, расчетливый и далекий от нее мужчина. Душою поняла она, что муж безнадежно пал. Она же любила искренне, жертвенно. Поняла, что остаться здесь значило разделить позор мужа, вырвать же его отсюда ей не достанет сил. И тогда она приняла решение. Всю ночь просидела она, не раздеваясь. Мацкин, холодея от трагического предчувствия, пытался наладить разговор, но тщетно. Тогда он отправился на станцию и купил жене лучший билет. Безучастно стоя на платформе, она рассеянно слушала нелепые оправдания мужа. Он внес чемоданы, протянул ей руку. Она продолжала стоять на перроне. Наконец поезд тронулся. Она вздрогнула, умоляюще крикнула «Прости!» и бросилась под колеса. После этого случая Павел уже не мог равнодушно смотреть на лагерных женщин.
Налаживалась работа. Он освоил и чертежное искусство, стал помогать топографам. Сотрудники ценили Павла. Затягивалась сердечная рана от разлуки с Катей. Радовали малограмотные, но искренние и душевные письма от матери, которые всегда приходили как благословение и утешение. Они служили Павлу, как родник служит путнику, утомленному зноем. И тут и осень перешла в зимнюю пору. Затрещали морозы. Близилась годовщина скитания в неволе. Павел тщательно подсчитывал зачеты, по которым определялся срок. Уже мысленно воображал себя с отцовским чемоданом на пороге родительского дома. Но у Господа были свои планы о нем. Вольнонаемный инженер-изыскатель Ермак по кличке Борода, старый холостяк и любитель таежного одиночества, потребовал Павла к себе в помощники. Наутро ему надлежало отправиться на разъезд Лагар-аул. Перевод экстренный и потому малопонятный. Сережа ободрял его, но Павла не покидало чувство тревоги. В чем провинился он? Или это назначение следует рассматривать как улучшение условий? Нет, неладно тут что-то. 35-я фаланга встретила новичка бранью и угрозами. Места не достало. Ермак отвоевал для своего помощника уголок в дальнем бараке. С той же настойчивостью, бранью и ходатайствами притулил Павла к коптерке, поставил на довольствие, хотя если заключенного переводили из лагеря в лагерь, все должно соответствовать циркуляру. В чем же тут дело? Все тут негодяи, коротко ответил Ермак. Если на них не наорешь, ничего не добьешься. И в самом деле, криком и бранью добивался всего, что нужно. Но дело было не так, как вскоре убедился Павел, и в 35-й сидели рядовые зэки, добрые и злые, порядочные и мошенники. Но топограф не мог ужиться ни с кем на свете. Вечером Ермак прибыл из тайги и тут же с бранью накинулся на Павла, укоряя его в каком-то пустяке. Павел взмолился, чтобы Господь оградил его от грубости начальника и помог заслужить расположение. Да и сам старался упреждать желания Ермака. Все чертежи выполнял досрочно и аккуратно, делал много и не своей работы. Ермак слегка утихомирился, стал чаще присматриваться к Павлу. Однажды поинтересовался статьей, по которой осудили Павла. Тот ответил: за проповедь веры евангельской. Ермак удивился. Такой молодой и так глубоко веришь в Бога, что в тюрьму пошел?» «Да, так верю», тихо ответствовал Павел. Ермак не пил и не курил, но был до отвращения жаден. Жил впроголодь, одевался кое-как, лишь бы сэкономить, лишь бы отложить на книжку. Павел пробовал заговорить с ним о Боге, выяснял, интересует ли того подобная тема. Ермак неизменно отмалчивался. Вдруг сам сказал: «Павел, я теперь верю, что ты христианин. У тебя замечательные способности, легкость, с какой ты воспринимаешь азы специальности. Вот я к тому говорю, а не научиться ли тебе топографии? Математику ты знаешь, в картах разбираешься, да и в жизни тебе пригодится новая специальность. Тут и геодезия, и топография. Ну как?» Павел никак не мог предположить, что этот взбалмошный, скандальный, но вместе с тем и оригинальный человек предложит ему освоить топографию, науку далекую и, как ему казалось, совершенно ненужную. Почему же он так навязывает ему это дело? За советом решил обратиться к Господу в молитве. «Если это от тебя, Господи, и ты послал мне этого человека навстречу, то пошли мне и желание, и способности к познанию этой науки, и наше взаимное расположение друг к другу. Ты знаешь, я желал учиться, но за имя Твое и истину Твою люди лишили меня этого права. Ты же знаешь все обо мне наперед, моя судьба в Твоих руках. Только прошу Тебя, пусть новое занятие не затмит дело Царствия Божьего, чтобы оно осталось для меня прежде всего и дороже всего». После молитвы Павел почувствовал, что это воля Божья, и, разыскав Ермака, выразил ему свое полное согласие. С тех пор Ермак непременно брал Владыкина с собою на все полевые работы, терпеливо приучал к работе с геодезическими инструментами и наглядными примерами развивал в нем пространственное мышление. Сверх всякого ожидания Павел отлично выполнил первое же задание. Это придало дополнительную энергию и учителю, и ученику. Работы же было непочатый край. Перед Рождеством Ермак пригласил Павла на свою квартиру и торжественно заявил: «Все, отныне ты будешь работать только здесь. С теми хамами на фаланге у меня все кончено. Не хочу ни видеть их, ни слышать». И вот Павел впервые за долгие месяцы неволи перешагнул порог простой крестьянской избы, такой же, в какой проходили его детские годы.
Это была обычная пятистенка с горницей и кухней, с русской печью. Хозяева благочестивая супружеская пара, доживающая 8-й десяток лет, дед Архип и бабушка Марья, высказали свое одобрение решению Ермака. Пахло маслом, хлебом и свежесваренными щами. В углу теплилась лампада. Старички радушно усадили Павла за стол, подали деревянную ложку и миску со щами, со сметаной, со свежеиспеченным хлебом. Невольно Павел вспомнил бабушку. Слезы навернулись на глаза. Все здесь точно так же, как и в починках. Ухваты у печи мерно соседствуют с чугунком, в котором томится картошка. На шестке сохнут полосатые варежки, и даже отважные прусаки шустро бегают по запечке. Только вот хлеб на столе не ржаной, да бабушка Марья потише Катерины. После обеда засел за работу и усердно трудился до тех пор, пока молния не стала чадить от недостатка керосина. Возвращался в фалангу хоть и утомленный, но довольный. Лагерь спал. Павел толкнулся в свой уголок и обомлел. На его нарах, разметавшись во сне, лежала молодая девушка. Павел отпрянул, огляделся. Туда ли он попал? Потом пригляделся к девушке, увидел татуировку на руках и вспомнил, что днем приезжали артисты из зэков. Отвернувшись от волнующей картины, Павел осторожно прикрыл девушку полушубком, а сам заспешил в конторку. Здесь и расположился прямо на рабочем столе. Но долго еще стоял перед глазами образ молодой девушки, пока не сменился таинственной улыбкой Ермака, и он погрузился в глубокий сон. Разбудили Павла хриплые женские голоса, доносившиеся снаружи. Особенно выделялся один, декламировавший порнографические стихи в стиле Есенина. Павла передернуло от отвращения. Он резко распахнул дверь. Рассказчицей оказалась та самая девушка, которая спала на его постели. Это была одна из артисток, на вид не более 20 лет, одетая в красивое платье. Взглянув на Павла, она осеклась и замолкла на полуслове. Трудно поверить, что такие прекрасные уста могли извергать площадную брань и похабщину. Даже Павел покраснел от стыда. Девушка же заговорила первая. Очевидно, вы в недоумении, как я могла занять ваше место. Нет, я не от того в недоумении. Я рад послужить любому нуждающемуся, а в крайнем недоумении я от того, что вы заняли в жизни место самого мерзкого, потерянного и отвратительного существа, какое я когда-либо видел. Между тем Бог наделил вас самым прекрасным и бесценным даром, красотой и женственностью. Думали ли вы когда-нибудь об этом? Он сказал это с такой убедительной силой и с такой глубокой печалью, что ни одна из виновниц похабного концерта не посмела сказать что-либо или возразить. Воцарилось напряженное молчание. Простите меня, тихо проговорила девушка, и лицо ее стало пунцовым. Остальные виновато отвели глаза в сторону. Павел ничего не сказал в ответ, молча оделся и вышел. Сколько ни шел, не слышал за спиной ни одного звука. Тогда он нашел укромное место и помолился за это юное погибающее существо. Спустя много времени Владыкин случайно узнал о судьбе этой девушки. После тех гастролей она оставила свое легкомысленное ремесло, перешла на другую работу, а после окончания срока возвратилась к родителям.